Фигура никаких мыслей не вызывает, как любая другая фигура. Мысли вызывает совсем другое. Три-четыре года назад, если уйти в сторону от Майданов, трагедии войны, мы вполне серьезно и в этой студии и в других обсуждали, как мы демонстрировали да, эрудицию, как мы понимаем логику глобального кризиса. Термин был популярный, и как бы вот было правило хорошего тона, с этого начинать. Много статей начиналось. Мы переживаем трансформативный, глобальный и прочее. Я почему об этом вспоминаю? Потому что никто эти сложные процессы глобальной трансформации не отменял. Ни с победой Трампа, ни с появлением многих госсекретарей. Более того, вот в этом масштабе очевидно, что во многих регионах мира кризисы внутренние связаны с этими потрясениями финансовыми, рыночными, нестабильностью валют, сворачиванием внутренних рынков, падением стандартов. Это не только наше, это не оригинальное падение стандартов привели к тому, что начали усиливаться как раз национально-прагматические силы. Кстати, в разных странах они могут занимать разные позиции. В ряде европейских стран леватствующие, в ряде стран, мы видим, крыло национал такое консервативное. Появление этих сил вовсе не означает, что в мире остановится процесс или подуспять. Нет. Просто изменится подход к политике, изменится язык политики. Я бы назвал вот это вхождение в эту эпоху Эпохой такого, не эпохой глобальной ценности а-ля Фукуяма, да, а эпохой глобального капитализма договоров, или договорного капитализма. И, кстати, Трамп начинает это демонстрировать. Но ну, я просто хочу напомнить, что совсем недавно у нас было проявление такого нового формата да, дипломатии, что вызвало бурную реакцию. Бревна в обмен на безвиз, помните? Mm -hmm. Так вот, бревна в обмен на безвиз теперь будут формулой. Совсем недавно прошла информация, если верить в сообщения СМИ, о переговорах Трампа с руководством Тайваня, а потом, значит, информация о его вроде бы заявленная позиция возможности признания идеи единого Китая с оговоркой, что ну тогда ж надо какие-то уступки. Так вот, новый договорняк условия глобализма. Что это будет означать? Что все, что связано будет с национальным интересом, а прежде всего с интересом национального капитала, будет ставиться на первое место. И, скорее всего, многие публичные профессиональные политики, которые за последние 15 лет состоялись благодаря этому эйфории либеральной, они будут отодвигаться более прагматичным менеджментом крупных компаний. Кстати, почему в этом смысле выглядит интересно Россия? В России шел обратный процесс. Там силовики, связанные с командой Путина, занимали высоты в госкорпорациях. А Россия оказалась более готова к этому жесткому режиму выживания. И в этой связи, сколько бы ни говорили о эффективности политики санкций в отношении России, та модель антикризисная, которая там была выработана, она выглядит более ну, сбалансированно и продуманно. Не в смысле максимальной эффективности, нет, конечно. Но, смотрите, самая болезненная санкция в отношении России в условиях войны в Украине и в Сирии оказались адресные. То есть в отношении конкретных лиц и компаний. Там это болезненно переживается. Но все остальное э, скорее напоминает золотой пендель, извините. Почему? Потому что решения по созданию э, внутренне замкнутых циклов, политика импортозамещения, поиск модели диверсификации, перехода от сырьевой к высокотехнологической принимались не в связи с войной в Украине, а в связи с поиском модели антикризиса. Этим языком говорили экономисты, кстати, и ведущие, которые консультируют э, Кремль, да. То, что санкции оказались не только давлением, но и стимулом, на сегодня для меня факт. Это не оправдывает российскую модель, да? она действительно бюрократическая, это, это госкапиталистическая модель с силовой и с ограничением свободы слова и политикой затягивания поясов. Военные компании помогают это делать, потому что русский патриотизм в обмен на низкую зарплату. Ну так это можно <говорит> <говорит> Но от обратного они нашли путь выживания. А вот что касается Украины, мы имеем негативный тренд. У нас господствуют идеологические политики, которые запутались в идеологии. У нас отсутствует переговорное крыло в политике, потому что... Судя по тому, Но как исходя мы... из... из ваших слов, вот вы говорите о национальном капитале. А вот Там национальный на первом капитал месте у как нас... раз оказался под ударом. Я говорю не вообще о бизнесе, а о mm -hmm. национальном капитале с высокой концентрацией. Индустриальный капитал. Сваливание в агропромышленную олигархию заканчивается распродажей, коллеги. И это начинается. Посмотрите на позиции большинства ведущих компаний на агрорынке национальных. Они либо дискредитируются сейчас, либо в больших проблемах с кредитами, я не буду называть, чтобы не дискредитировать mm -hmm. компанию, но это все на слуху. Зато усиливаются позиции компаний, которые представляют транснациональные группы, которые заходят уже до уровня мелкого и среднего опта. И по сути эта модель еще более открыта, чем предыдущая. То есть мы, по сути, вскрываемся, знаете, как в картах, мы вскрываемся. Mm -hmm. Слабая идеологизированная политическая элита, вскрытый рынок и подорванная позиция крупного олигархического национального капитала. Я говорю амбивалентно, не даю этому оценку. Но это не модель, это режим выживания Андрей, пациента. Она и...